Неужели ты потерял ключи? Прикиньте, этот придурок потерял ключи и, наверное, выкинул их в парашу. Ты сейчас парящий будешь их искать, понимаешь? Потому что они, наверное, попали в салфетки. Просто пиздец, ребята. Они в салфетки, сука, попали. Я хуею, блядь. Просто пиздец. Ты сейчас в парашу полезешь? А? Да, говори. Ой, блядь. Давай, давай, Жора. Почему ты такой рассеянный? Объясни. Я заебываю тебя. Каким образом? He lost his teeth. Они реально в параше, Жора. А как они туда попали? Салфетки, наверное, ты положил. Залазь здорово внутрь. Нет. Они внутри, потому что я высыпал уже, блядь. Хуй ты снимаешь меня? А что нет-то, блядь? Где? Бля, в салфетках были. Точно? Да, да. Пиздец. Какой же ты дом? Я твой рот ебал. Чего это, блядь, эти монетки? Покажи. У меня нету ключей твоих, дурак. У меня монетки, блядь, Жора. Пидос. Закрывай эту хуйню. Долбоёб, блядь. Пиздец. Обоссанный, блядь. Параш, сука, лазит. Хули ты их спрятал? Зачуморил меня, блядь, сука. Прикинь, в параше лазит. Заработники вообще не поняли, что он делает. Там, блядь, обоссанные индейцы, сука, всякие, я заметил. Ой, ты, Жора, шутник. Давай, давай!